Моє вітання з-під Києва. Я Світлана, це мій садок, и я розповідаю про свои рослины. Сегодня будет очень интересная тема про розы в контейнерах. Расскажу про свой опыт, негативный и позитивный, выращивания роз в контейнерах. Расскажу про подкормки, уход, покажу одну очень красивую розу, новую, которая расцвела в контейнере. Полюбуемся ей и узнаем нюансы, стоит или не стоит выращивать розы в контейнерах. Так, помощники мои все при деле. Хотела немножко отступления сделать. У нас вчера такой был сильнейший ураганный ветер, дождь, град. Деревья мои вот так параллельно земле наклонились, переживала за свою лиственницу на арке, но более-менее все обошлось. Поломала очень много побегов у роз. Длинных таких 2 розы я уже начеренковала. Так что если у вас ломаются побеги роз, сейчас они очень хорошо черенкуются. Имейте это в виду. Порежьте, количество листвы уменьшите в контейнер и накройте сверху прозрачным контейнером или в пакет. Можно даже связать и все. В тенек ставите, и в августе, в сентябре у вас пойдут новые побеги, роза укоренилась. Все легко и просто. Я укореняю осенью, когда обрезаю розы. Но это другая уже тема. А сегодня пройдем на ту деревянную нашу террасу, временную. Я ее украсила контейнерами с розами. Идемте. Идемте, малышня. Так, ну вот она наша терраса. Крыльцо мы там еще не сделали, поэтому красиво спускаться у меня пока не получается. Мы сосредоточились на первом, на фасадном крыльце. Но снимать и показывать тут что-то я вам могу. Как вы видите, я в контейнеры посадила розы. Это было весной, я уже планировала, у меня все согласно плану, что розы будут стоять у меня или на первом крыльце, или тут на террасе. Ну, пока они стоят тут. Сейчас у нас немножко тенек и опять собирается дождик. Ну а вообще тут солнечное место где-то до часу, а с часу до 4, до 5 уже гуляет тень от дома. Более тенелюбивые растения тут можно ставить, но я попробовала в контейнерах гортензии крупнолистные вянут. Все-таки им тут с утра жарковато, поэтому розы появились тут. Начнем с того, что розы в контейнерах это хорошо тем, у кого маленькие сады. Начнем с плюсов, потом с минусов, а потом опять с плюсов, чтобы было интереснее. Так вот, с плюсов маленький сад. Мы в контейнеры посадили розы и расставили где хотим. Роза отцвела или, критические бывают ситуации, заболела. Мы ее можем подвинуть, пролечить или не цветет, удалить. На ее место поставить другую, более красивую, более цветущую. И так, картинку менять столько, сколько захотим. Аналогично с петуньями. С петуньями, если сравнивать, розы более малоуходны. Поливай и все. Я тут замульчировала немножко, чтобы не подсыхала. Мелкой такой корой, чтобы почва не подсыхала. И все, только поливаю. Это первый плюс того, что розы в контейнерах это очень мобильное украшение участка на ваш вкус. Дизайн в саду меняется, а мы все хотим перемен. Когда картинка стабильная, это не всегда красиво и правильно. Про то, что картинку можно менять, вы поняли. Второе положительное качество выращивания роз в контейнерах – это то, что когда мы подкармливаем, удобряем, все наши манипуляции с питанием их, с улучшением их почвы остаются в контейнере, то есть не уходят в землю. Вот, допустим, я удобрила розы, да, а вчера у нас был такой сильный ливень.
И все вот так прямиком ушло куда-то в грунтовые воды, туда далеко. Размылось. То, что их можно в случае такого катаклизма все-таки перенести куда-то более закрытое помещение. Их не поломает, не потрепает. Ну, я, кстати, вчера забыла. Мы тут бегали, все собирали, подушки. Забыла я их унести. И смотрите, как они хороши, стоят все. Все розы, которые в контейнерах у меня, пережили эту бурю вчерашнюю. Что еще хорошего в выращивании роз? В отличие от петуний, не надо после дождя обрывать вот эти намокшие цветочки. Такая шапка у петунии же цветов красивых, да, это как шаром большим. Постоянно я замучилась, и по саду ходила, и в контейнерах, которые были. Почему-то у меня не получалось всегда их поддерживать в красивом виде. Еще розам надо менее большой контейнер. То есть для петуньи мы там 40 литров, берем 60 литров, да, смотря какие сорта садим. Если тайдалы там или ну, такие красиво, пышно цветущие, берем горшок огромного размера. Желательно, чтобы петунья-то была красивая. И низкие, то есть такие блюдца. Для роз надо строго все наоборот. Длинненький, узкий и компактный получается контейнер. Он уже и выше. То есть роз можно поставить намного больше. Менять их местами, как я сказала. Потому что у розы корень такой стержневатый. Если вы видели в питомниках, когда продают розы, они очень компактно друг к другу стоят и мало места занимают. Третье, в чем хорошесть, в том, что много роз можно в одном месте расположить. То есть вот тут вот у меня на террасе, я даже жалею, что я всего тут сколько, 11 контейнеров. У меня там еще 2 подрастает моего черенкования. Можно же и больше, можно в 2 ряда их, то есть ваши хотелки вы можете обыгрывать как хотите. Петуньи там 2-3 огромных тазика поставили и все. И они многолетние. В случае, если чего, что-то пошло не так, вы всегда розу можете посадить в открытый грунт. Всегда. Место уж для одной, для двух самых проблемных найдется. Я именно с такой целью и высадила их. Думаю, если будет плохо, пересажу на открытое место, в землю. Теперь про негативный опыт. Какие же отрицательные качества у выращивания роз в контейнерах? Ну а теперь о минусах. Может быть, это даже плюсы, может минусы. Розы на зиму надо убирать в какое-то помещение, так же, как и крупнолистные гортензии. Почему? Потому что у них в контейнере достаточно мало грунта, и корень может промерзнуть. Я ставлю в теплицу. Если планируется сильно холодная зима, но мы не знаем, как она планируется, поэтому я буду в грядке просто траншею такую рыть, посоставляю их туда и прикопаю. Еще можно накрыть агроволокном или, не сильно, не так, как, конечно, мы на улице делаем. То есть хлопот с розами в контейнерах немножко больше. Из отрицательных качеств, что еще я могу перечислить? Может быть, роза будет не такая пышная, как в открытом грунте. Но это касается только крупных сортов. Допустим, у меня вот посажена Джульетта роза. Посмотрю, вся уже на бутонах, посмотрим, как она тут. Но всем английским розам надо, как вы знаете, много места и много земли. Еще отрицательное, что розы в контейнерах надо, логическое продолжение, раз в 3-4 года по мере роста корневой системы пересаживать в больший контейнер. Это хлопотно. В земле мы, конечно, высадили и забыли, да, но как часто мы пересаживаем, я сама вот сколько роз пересадила осенью, потому что мне не нравится картинка с розами в контейнерах. Это такой опыт, что мы можем год или 2 ставить их в место, которое мы облюбовали, и тогда сажать именно туда.
Ну, расскажу про свой опыт выращивания роз в контейнерах. Самый первый год, как только я стала закупать розы на большой розовый круг, я запланировала себе маленькую розочку Sister Elizabeth, английская, компактная, такая розово-лавандовая, красивая выбрала. Посадила в контейнер, все отлично. Ну, у нас, правда, то крыльцо, ни крыши, там ничего не было, прямо голое поле, жара, ветер. И она у меня солнце такого не выдержала. Она вяла. Хоть я ее и поливаю, хоть я ее удобряю, вроде встрепенется, опять к вечеру листья вянут, цветы вянут. Месяц я полтора помучилась с ней и высадила на ее постоянное место, где она свежа и хороша. То есть надо не все сорта роз на полное солнце, может быть слегка полутень, как, например, вот эта розочка. Сейчас про нее расскажу. Это новиночка моя. Так вот, по уходу все-таки лучше не яркое солнце, а хоть иногда вот у нас там солнце появилось, а тут полутень от дома. Как вы видите, ветра и ураганы переживают отлично. Но если у вас сильнейшие ветра, тогда все-таки, чтобы с одной стороны какое-то или здание было, или, ну, если на открытом, вы же не посередине поля будете горшок ставить, где-то ближе к дому, какое-то заграждение от ветра будет. Так вот, мой опыт, я тогда пересадила ее в открытый грунт Sister Elizabeth, но решила попробовать еще раз. Смотрю у людей, вот на ютубе каналы, в инстаграм я смотрела, растут шикарные розы, те же английские розы. Они выращивают, у них сады небольшие, они выращивают в контейнерах. Думаю, попробую. Мне очень понравилось, прямо очень. Ну, будем наблюдать, посмотрим, как это дальше будет. Ну, как вы видите, они у меня все на бутонах. Бриоза, пересаженная осенью. От входа в дом, там можжевельники сильно разрослись, и я две бриозы, розы эту и вот тоже зацветает, пересадила сюда же в контейнер. Смотрю, что и следующие два куста осенью тоже буду в контейнере. Пересадила осенью, они зимовали в контейнерах в теплице, вот именно по бриозам. Эти высажены у меня весной, это новые все розы. Так, по уходу. Что хочу сказать по уходу. Аналогичный уходу, как вы и на улице ухаживаете. Кстати, вот забыла вам сказать, от трипсов именно сейчас, вот когда в таком состоянии бутоны, вы видите, вот-вот раскроются. Но до сегодня ветер перестанет. Обрабатываю от трипсов я Тепеки. Спрашивали, чем? Тепеки. Он хороший препарат, он действует, если у кого в теплицах или где есть белокрылка. На нее тоже действуют хорошие отзывы. По этому поводу читала. От жуков, от всяких насекомых, гусениц обрабатываем по кроне, проливаем удобрениями и обрабатываем по листу обработку. То есть все аналогично. Кстати, под корень и по листу чередуйте. Нельзя все время по листу, а под корень ничего не давать. При посадке, как обычно, золу использовала, компост, хорошую землю, и мы торф покупали осенью, я оставляла. Я знала, что я попробовать хочу в контейнерах розы. Вот еще такой нюанс. Выбирайте сорта, которые невысокие. Вот у меня это Джульетта, я не знаю, она, конечно, мощная роза. А все остальные, вот это еще Одоре, какой-то там Одоре, напишу вам. Красивый сорт, нежно-лавандовый такой. Борнео Одоре, вспомнила. Лучше миниатюрные, какие-то патио розы. Ну вот Кока-Лока, это флорибунда. Ой, проговорилась. Сейчас мы про нее покажу вам, расскажу. Флорибунда, она среднерослая, до 80. Выбирайте все-таки такие сорта, которые не надо будет сдерживать в рост. Шрабы точно не садите, и плетистые в горшках, это прям 100%, я не советую 100% высаживать плетистые. Вон плетистые у меня расцвели, я не могла их даже снять. Лестницу сюда ставила, чтобы вам немножко снять
красивого видео. По-моему, розочка Розанна вот это расцвела. Так, про вот эту розу, которая высажена у меня в апреле. Это роза Кока-Лока. Что-то мне очень понравилась роза Мишель Дрюкер. У нас вот тут возле дома растет она. Я ее видеообзор делала, можете посмотреть. И она в таких кофейных тонах и с розовым таким оттенком. Биколорная роза. Так вот, кофейные эти мне очень понравились. И я заказала Кока-Лока, Мока Роза, Амнезию. Но, к сожалению, мне из таких цветов, прям кофейных таких с розовинкой, досталась только Кока-Лока. И это она. Это эта розочка. Вот я вам прикрепляю видео вчера она, позавчера, бутон только открывался. Он был немножко с розовинкой. Сейчас это прямо кофе с молоком. Ну а потом она бледнеет. Будет кофе со сливками. Много новых бутонов заложила. Вот еще вот. Но только 2 веточки. И то один был слепой побег. Все-таки я ее планирую на следующий год, может быть, в больший горшок уже. Посмотрим, как корневая. Осенью вытащу, посмотрю, сильно обвила, не сильно. Не осенью, весной я это сделаю. Хочу добавить ей объема, чтобы куст был пышный. Пока хочу держать ее в контейнере, потому что она чудесно растет. В принципе, как и все остальные. Розу посмотрели мою, Кока-Лока. Красивая. Распустятся остальные розы. Буду вам показывать. Сейчас в конце видео в замедленном действии посмотрим цветение розы гирлянд Амур. Там возле кокона расцвел красиво. И вообще по саду сейчас очень много роз распускается. Все, думайте сами, решайте сами. Но я советую, высадите хотя бы 2-3 сорта. Почему 2-3? Чтобы вы их местами меняли, когда один цветет, один не цветет, если есть перерывы в цветении. Тут на террасе, честно говоря, очень хорошо сидеть. Розы зацветают. Я так и планировала. Конечно, в будущем у нас тут будет застекленная зона и зимний сад у меня тут будет находиться. А туда 2 комнаты. И розы свои я буду ставить на центральное крыльцо. Еще забыла сказать вам такой нюанс маленький, но это очень важно. Чтобы корневая система у роз не горела, мало просто замульчировать. Ну, можно сухой травой, можно корой. Надо ставить контейнер в контейнер. Вот так, видите? Это 16-литровый контейнер, а это плетеная лозой, ротангом искусственным. Получается такой контейнер, ведро и оплетенная ротангом. Делается это для чего? Для того, чтобы корневую систему уберечь от пересыхания и перегревания. Самое главное, если в одном горшке вот в таком поставить ее, нагревается корневая система, и роза угнетается и чувствует себя некомфортно. Зацветают уже розы. Красивые. Так, про это я сказала. И обязательно очень много дренажных отверстий. Ну, в технических контейнерах у них обычно большие прямо дырки, большие отверстия и по краям, и везде, потому что надо, чтобы влага, которую вы поливаете, уходила обязательно. Это такое маленькое отступление. Хотела вам сказать обязательно. Все. Всего хорошего. Задавайте вопросы. И удачных вам экспериментов с розами. Все получится. Я их там мульчирую сейчас розовый большой круг корой мелкой средней фракции. Такой не меленькой, не большой, а такой средненькой. Кстати, спасибо моим подписчикам. Знаю, вы меня смотрите, за то, что подсказали, где взять кору. По достаточно низкой цене, скажем так, мы съездили, купили, и сейчас мой сад постепенно преображается. Это не реклама, ничего я говорить не буду, где брала, потому что, в принципе, никто за это мне не платит, за такую рекламу. Это просто благодарность моим подписчикам. Все, всего хорошего, до встречи в следующем видео. А розу
Кока-Лока, кому в таких цветах розы нравятся, советую. Такой красивый цветочек. Всего хорошего!